Опыт на дорогах не всегда решает. К сожалению, независимо от стажа за баранкой, может произойти все, что угодно. Вот, например, в Асбесте водитель на автомобиле «Джили», за плечами которого 50 лет практики, не уступил дорогу при повороте налево и столкнулся с мотоциклистом. Молодой байкер скончался на месте. Уважаемые участники дорожного движения, будьте внимательны при проезде перекрестков и соблюдайте скоростной режим. А в Нижнем Тагиле водителю двухколесного транспорта просто не хватило опыта. 12-летний мальчик угодил под колеса лансера. Очень повезло, что начинающая автоледи ехала медленно и успела затормозить. Позже сотрудникам она так и не смогла объяснить, откуда вылетел ребенок на велосипеде. Без серьезных травм он отправился домой. Всего в Свердловской области за выходные произошло 19 ДТП, в которых более 20 человек получили травмы. Пожалуй, самая отдаленная от областного центра авария произошла рядом с Ивделем. Там два грузовика не поделили проезжую часть. ДАФ с полуприцепом при проезде нерегулируемого перекрестка равнозначных дорог не уступил помехе справа. От удара Вольво перевернулся и щебень высыпался на дорогу. Водителя госпитализировали, а виновник, видимо, остался собирать камни.